Господь Шива Шри Гангадхара. История об имени Господа Шив-Шанкара Шри Гангадхара уходит своими корнями в Айодху, когда царь Сагара Чакраварти решил принести в жертву белого коня. Царь Сагара Чакраварти решил устроить эту ягью, чтобы доставить удовольствие Господу Шрихари, но царь богов Индра решил, что это очередная попытка захватить небеса. Чтобы избавить небесную обитель от надвигающейся угрозы, Индра похитил приготовленного к обряду коня и привязал его в ашраме мудреца Капилы, который совершал в это время усердное поклонение и ничего об этом не подозревал. Смотрите! Злодей! Похитив коня, приготовленного в жертву, ты притворяешься, что медитируешь? Его поймали на месте преступления, а он сидит с закрытыми глазами. Брат, теперь, когда мы нашли коня, нам нельзя терять время. Мы должны вернуть его на место жертвоприношения. Нет, я никуда не поеду, пока не накажу этого злодея. Эй ты, открой глаза! Хватит медитировать! Открывай глаза! Отвечай, почему ты увел коня с места жертвоприношения? Ты что, думал, тебя не поймают? Незаслуженно обвиняющие меня в преступлении. Глупые сыновья Сагары, убирайтесь отсюда. Вы призываете свою смерть, оскорбляя невинного мудреца. Я предупреждаю вас. Убирайтесь. Убирайтесь из святого ашрама. Злодей Конократ, мы тебя не пощадим. Предупреждаю вас еще раз. Не испытывайте мое терпение, оскорбляя меня. Если вы хотите прервать мою медитацию, то последствия для вас будут плачевными. Последствия будут плохими для тебя за кражу, которую ты совершил. Давайте схватим его и приведем к царю Сагаре вместе с конем. Нет нужды вести его к царю. Мы убьем его прямо здесь. Да, давайте сами убьем его. О, Шри Сурья! Что случилось? Что случилось, Сурьядев? Что это за препятствие во время поклонения тебе? Ты Бог и покровитель всего нашего рода. Защити нас! Защити нас, Сурьядев! Или же это препятствие предвещает какую-то беду? Беда! Случилась беда! Повелитель Айодхи, царь Сагара, случилась беда! Что случилось, Махамантри? Что за беда? Говори, Махамантри, что произошло? Что за беда? Я с тревогой жду твоего сообщения. Царь, новости настолько ужасные, что я не решаюсь сказать тебе. Прошу тебя, не испытывай моего терпения. Я действительно очень и очень волнуюсь. Царь, все твои сыновья, которые отправились на поиски коня, были сожжены огнем гнева мудреца Капилы. Нет! Нет, это невозможно, министр, невозможно!
Этого не могло случиться. О, Господь Сурья! Произошло такое несчастье! Такое несчастье! Мы всегда верили в правду и закон и старались жить, не нарушая его. Какой наш грех привел к таким ужасным последствиям? Для благополучия этого мира и во имя нашей добродетели я приготовил этого белого коня для принесения в жертву. О, Господь, разве могли мы знать, что это жертвоприношение обернется такой бедой? Мои сыновья умерли. Мои сыновья умерли, а я жив. Почему я не умер прежде моих сыновей, о Сурья-Дев? Почему я не умер? Почему я не умер, Сурья-Дев? Отец, отец, пожалуйста, держи себя в руках. Мужайся, отец. Мужайся. Сына Саманджас, как вынести мне это все? Твои братья отправились на поиски коня. И что же там с ними случилось? Что случилось? Отец, мудрец Капила — посвященная личность. Очевидно, что-то случилось. И случилось что-то очень серьезное, что вызвало его гнев. Сына Саманджас, Капила — выдающийся мудрец. Говорят, что он является воплощением самого Господа Вишну. Без серьезных оснований он бы не разгневался. Какой великий грех совершили мои сыновья? Означает ли это конец всего нашего рода? Отец, имей терпение. Я пойду к мудрецу Капиле и буду молить его освободить моих братьев от проклятия и вернуть им жизнь. Иди, сынок, иди. Мудрец Капила добросердечен. Не забудь почтить его. А не то случится еще одна беда. Теперь только ты наследник нашего рода Сурьи. Иди, сын, иди. Какое ужасное зрелище. Мои братья в таком состоянии. И белый конь здесь. Но где же сам мудрец? Покажись мне, великий мудрец. Покажись мне. Где ты, великий мудрец? Мое почтение великому мудрецу. Я прошу прощения за проявленное к тебе неуважение. Кто ты? Я Саманджас, сын повелителя Айодхи, царя Сагара, мудрец. Зачем ты пришел сюда? Я прошу прощения за моих братьев, мудрец. Пожалуйста, прости наши грехи. Я не испытал радости, обратив их в пепел, Саманджас. Прими это как то, что такова была воля провидения. Я принимаю это, мудрец. Но мой отец, царь Сагара, страдает от того, что произошло. Ради моих братьев, которые обращены в золу, пожалуйста, укажи путь, как вернуть их, тогда они будут благословлены. Ты прав, Саманджас. Чтобы души твоих братьев успокоились и обрели новую жизнь, должен быть какой-то особенный путь, который будет благоприятен для всех. Только ты можешь указать нам этот путь. Для этого мой отец и послал меня сюда. С тех пор, как твои братья были обращены в золу, я и сам все время думаю об этом. После длительных размышлений я пришел к выводу, что священная вода святой Ганги, благословленная прикосновением стопы Господа Вишну, вернет твоих братьев к жизни и будет благословением для них. Для этого мы должны придумать, как упросить Гангу спуститься с небес из Сатья-Локи на землю.
Как скажешь, мудрец. Отец! Отец! Сын Саманджес! Ты вернулся, сын! Я жил только ожиданием увидеть тебя. Иначе я бы уже давно покончил с собой. Никто не может изменить судьбу, отец. Ты встретился с мудрецом, сынок? Что он тебе сказал? И как все это случилось с моими сыновьями? Мудрец Капила тоже озабочен этим несчастьем, отец. Во всем виноваты мои братья. По невежеству. Они причинили боль мудрецу, которая спровоцировала его гнев. В результате чего они были обращены в пепел. Нет, сынок, нет. О, мой Бог! Почему ты не убил меня? До того, как я услышал все это. Почему ты не убил меня? Царь, все в этом мире происходит по воле Бога. Как посоветовал мудрец Капила, эту беду мы должны обратить в благословение для моих братьев. Что мы должны сделать для их благополучия, сынок? Что сказал тебе мудрец Капила? Он сказал, что прикосновение священной воды Ганги станет благословением для братьев. И мы должны попытаться сделать так, чтобы богиня Ганга спустилась с небес на землю. Но как это возможно, Саманджес? Думаешь, это так просто привести богиню Гангу с небес на землю? Не беспокойся, царь. Я клянусь, что буду поклоняться богине Ганге до самой моей смерти. Я приму аскезу и буду стараться умилостивить ее. Нет, мой сын, твой возраст не подходит для аскезы. Если это совет мудреца Капилы, тогда я приму эту аскезу и буду умолять богиню Гангу прийти сюда. С сегодняшнего дня я передаю тебе всю ответственность за царство. Слава богине Ганге! Слава! Слава богине Ганге! Слава богине Ганге! Только божественная вода реки Ганга могла оживить сыновей Сагары, которые были обращены в пепел яростью мудреца Капилы. Чтобы призвать ее нисхождение с небес на землю, царь Айодхи из Сагара принял суровый тапас. Этот тапас длился годы, но удовлетворить богиню Гангу царю так и не удалось. В конце концов, царь Сагара умер, и его дух поднялся к солнцу в Сурья-локу. Внук царя Сагары Аншуман продолжил этот тапас, подвергнув себя суровым аскезам. Но и его поклонение оказалось тщетным. Деви Ганга не вняла его мольбам. Он тоже умер. И его дух поднялся в небесную обитель Бога Солнца. Сын Аншумана, царь Дилипа из Айодхи, продолжил дело своего деда и прадеда и принял суровый тапас. Но и его мольба к богине Ганге потерпела неудачу, подобно молитвам его отца и деда, которые отправились в Сурья-локу. Только Господь Сурья был мрачным свидетелем этой аскезы, так и не увенчавшийся успехом. Преданный Бога Солнца, сын Дилипы Бхагиратха, был сильно опечален неудачными попытками своих предшественников. «О, великий Бог Солнца! Благослови своего преданного Бхагиратху во имя блага моих предков, царя Сагары, деда Аншумана и моего отца Дилипы, я выполню их волю и пойду по их стопам. Прошу тебя, укрепи мою веру в то, что мать Ганга снизойдет на их землю. А я иду. Нет, господин, нет!
Нет, господин, я не позволю тебе уйти. Не позволю тебе уйти. Я должен идти во имя чести нашего рода. Не останавливай меня от выполнения моего долга. Если я не пойду, души наших предков никогда не успокоятся. Господин, после того, как наши предки не смогли добиться благосклонности матери Ганги, как я могу верить, что твоя попытка будет успешной, царица? Я имею сильную веру в то, что смогу удовлетворить мать Гангу. Души моих предков взывают ко мне. Как я могу не внять их мольбам, царица? Я должен идти. Это мое твердое решение. Если ты принял твердое решение, то возьми и меня с собой. Если это наша судьба, тогда и я увижу мать Гангу. А иначе, перед твоей смертью, я принесу свою жизнь в жертву. Царица, всемогущий Бог не может быть так суров. Наши предки всегда управляли Айодхой на основе справедливости и закона. Мы не совершили такого греха, который мог бы прекратить наш род Сурьи и разрушить нашу духовность. Но если у тебя есть ответственность перед этим царством, тогда как ты мог забыть, что у нас нет сына, господин? Если бы у меня был ребенок, я бы не останавливала тебя от выполнения твоих обязанностей. Я бы не посмела этого сделать. И если бы случилось так, что ты не смог довести до конца свое дело, тогда я бы послала своего сына по твоим стопам. Прошу, подумай об этом, господин. Подумай об этом. Если ты оставишь Айодху, то у рода Сурьи больше не будет продолжения на земле. Не будет, господин. Царица, род Сурьи непременно будет продолжен. Мать Ганга услышит мои молитвы и обязательно не зайдет на землю. Сыновья царя Сагары будут прощены и получат новую жизнь. Увидев это, души наших предков получат умиротворение. Я верю в это. И вера моя непоколебима. Пожалуйста, проводи меня с улыбкой, царица. Имей веру в меня. Я обязательно вернусь. Царица, благослови меня. Имей терпение, царица. Слава Господу Сурьи. Чтобы выполнить священный долг перед своими предками, царь Айодхи Бхагиратха покинул царский дворец, оставив свою жену в печали. И, совершив молитву матери Ганге, начал суровый тапас. Этот тапас длился много лет. Но мать Ганга так и не откликнулась на его призыв. Бхагиратх был удручен так же, как его предшественники. Будь милостива ко мне, мать Ганга. Появись, мать. Пожалуйста, приди на эту землю. Пожалуйста, яви свое сострадание, мать. Мои поклоны, святой мудрец. Благословляю тебя, о великий царь Айодхи Бхагиратха, за твой суровый тапас и достоин похвалы. Моя удача в том, что ты пришел ко мне, святой мудрец. Это моя обязанность, Бхагиратх, помогать тем, кто поклоняется Богу, и показывать им путь для осуществления их желаний, мой долг. Но, Бхагиратх, подобно твоим предкам,
Ты пока так и не смог получить благословение матери Ганги. Прости меня за это, святой мудрец. Если я не смогу завершить дело моих предков, тогда я буду опозорен. Но моя интуиция говорит мне, что мое поклонение не будет неуспешным. Я могу понять твои чувства, Бхагират, но ты должен подняться в своей медитации гораздо выше. Подняться в медитации? Да, Бхагират. Твои предки уже положили свои жизни, углубившись в такое же поклонение. Потерпели неудачу. Я не понимаю тебя, святой мудрец. Почему божественная мать Ганга стала такой непреклонной? Почему она не услышала горячих молитв моих предков? Нараян, Нараян. Я пришел сюда, чтобы раскрыть тебе одну тайну, Бхагират. Деви Ганга не может ничего сделать. Не получив распоряжение божественного отца Брахмы, она не может появиться на земле по своей воле. Как только она получит распоряжение отца Брахмы, она непременно спустится, Бхагират. Так значит, для того, чтобы мать Ганга спустилась на землю, я должен просить об этом божественного отца Брахмы. Для тебя это единственный способ. Я уверен. Господь Брахма услышит твои молитвы, и ты осуществишь приход Деви Ганги на землю. Проси об этом Шри Брамадеву. Я желаю тебе удачи. Благословляю тебя. Благодарю тебя, мудрец. Показав мне правильный путь, ты благословил не только меня, но и все человечество. О, Шри Брахма, ты создатель этого мира. Ты знаешь все обо всех в этом мире. Пожалуйста, услышь меня и прикажи богине Ганге прийти на землю. О, Брамадев, благослови меня. Ом Брамадевай Намах. Ом Брамадевай Намах. Ом Брамадевай Намах. Ом Пармешthine Намах. Ом Брамадевай Намах. Ом Пармешthine Намах. Ом Брамадевай Намах. Ом Пармешthine Намах. Ом Пармешthine Намах. Царь Айодхи Бхагират, я удовлетворен твоей суровой аскезой. Благословляю тебя. Брамадев. Божественный Отец, твой взгляд, благословение для меня. Благодарю тебя. Многолетний бесплодный тапас моих предков сегодня завершился. Я доволен твоим тапасом, сын. Скажи мне, чего ты хочешь? Тебе хорошо известно мое желание. Моя аскеза всего лишь продолжение поклонения моих предков, царя Сагара, деда Аншумана и моего отца Дилипы, матери Ганги, божественный отец. Все они ради того, чтобы удовлетворить ее, пожертвовали своей жизнью. Бхагират, ты знаешь, что звенья одной цепи имеют разную значимость. Но завершенной эта цепь может считаться только после того, как каждый из них займет свое место. Именно ты прославишься тем, что пожнешь плоды длительного тапаса твоих предков. Это значит, мой тапас пришел к успешному завершению. И после длительной епитимии моих предков ты благословишь меня за это поклонение. Я так счастлив слышать это. Твое желание и желание твоих предков будет исполнено. Обещаю. Скажи, чего ты хочешь, сын? Сыновья моего предка, царя Сагары, были обращены в пепел. И все еще ждут своего возвращения к жизни в ашраме мудреца Капилы. Прошу, дай мне Гангу. Как? Благословение для блага моих предков, божественный отец. Бхагират, ты получишь награду за свой строгий тапас. Ты честно заслужил ее. Но... Что значит это «но», божественный отец?
Неужели क्या मेरी все мои तपस्या труды व्यर्थ были जाएगी? напрасными? मैं Я अपने не पूर्वजों का способен उद्धार अपनी осуществить आंखों से желания नहीं моих देख предков. पाऊंगा? भगीरथ, Хагират, मैं गंगा я से अनुरोध постараюсь करूंगा убедить Гангу कि वो तुम्हारी исполнить твое मनोकामना желание. पूर्ण करे. तुम एक А महान ты станешь पुत्र के отцом पिता великого बनोगे. сына. यह Это हमारा моя वरदान. награда тебе. अर्थात Получается, मेरी мой तपस्या топаз सफल все-таки हुई. был успешным. मेरे पुत्र Но की сын у प्राप्ति меня может मेरे родиться अयोध्या только लौटने когда पर я ही вернусь в संभव है, Айодху, परमपिता. Божественный Отец. मैं तभी А вернусь लौटूंगा я туда जब गंगा только मैया после того, как мать पृथ्वी पर Ганга не अवतरित зайдет होंगी. на землю. परंतु Но गंगा का нисхождение सत्यलोक से Ганги на पृथ्वी землю पर из अवतरित होना Сати-Локи असंभव достаточно नहीं. сложно осуществить, कठिन хотя и अवश्य. невозможно. आप Почему? आप ऐसा Почему क्यों ты कर так रहे हैं, говоришь, ब्रह्मदेव? Брамадев? देवी गंगा Разве को может आपके देवी अनुरोध Ганга से भला क्या आपत्ति отказаться हो सकती выполнить है? твою просьбу? भगीरथ, Хагират, गंगा के Земля प्रखर не वेग способна तथा выдержать अपार стремительность शक्ति и को पृथ्वी силу पर потока रोकना Деви असंभव Ганги. है. जब वे Когда она सत्यलोक से низойдет из पृथ्वी की ओर Сати-Локи तीव्र с ее वेग से полной प्रवाहित скоростью на होंगी, землю, तो पृथ्वी Земля не उसका сможет वेग вынести सह этот नहीं мощный पाएगी. поток. गंगा Ганга पृथ्वी को пронзит फोड़कर планету и सीधी достигнет पाताल даже लोक में низшего चली мира. जाएगी. परंतु Но ведь गंगा मैया нисхождение матери Ганги पृथ्वी पर अवतरित должно стать होकर благословением मेरे не पूर्वजों только для सहित моих предков, जन जन का но उद्धार и для करेंगी. всего человечества. ये प्रेरणा Об этом поведал कपिल моим मुनि ने предкам मेरे Самудрец पूर्वजों को Капила. प्रदान की थी. उनकी वाणी Разве он असत्य мог कैसे हो ошибаться? सकती है? उस ऋषिवाणी быть को более सत्य точным, करने के लिए то तुम्हें он गंगा сказал, के что перед आह्वान тем, से как पूर्व обращаться с उस просьбой Ганги, ты महाशक्तिधारी должен को प्रसन्न умилостивить करना होगा, всемогущего Бога, जो गंगा के который प्रचंड сможет वेग принять को на себя रोककर мощь Ганги पृथ्वी и को защитить землю, खंड-खंड чтобы она होने не से была बचा разбита вдребезги. वे Кто этот महाशक्तिधारी всемогущий Бог? कौन है Скажи мне, परमपिता? Божественный Отец. Наш देवादिदेव великий महादेव, Господь Махадев, भगवान Господь शिव Шив शंकर, Шанкар, शिव ही Господь समस्त Шивы लोकों की душа этого आत्मा, мира. वे ही Он ब्रह्मांड является व्यापी сутью всех देवताओं के अंत полубогов. हैं. वे И ही весь этот мир, सारे ब्रह्मांड состоящий из में разных частей, वैसे ही समाये подобен हुए हैं четкам, जैसे которые माला के объединены मनकों में единой нитью धागा и पिरोया हुआ покоятся у है. него на груди. Только शक्तिधारिणी Господь गंगा Шива के способен तीव्र взять वेग под को контроль мощные एकमात्र потоки Ганги, शिव когда ही она रोक обрушится सकते на हैं. землю. भगीरथ, Хагират, तुम्हें тебе कैलाश нужно идти на जाकर Кайлаш, भगवान и молить शिव शंकर Господа की Шив स्तुति Шанкара करके उन्हें об प्रसन्न этой करना милости. होगा. क्या Но भगवान शिव прислушается ли Господь Шива मेरी к प्रार्थना моим स्वीकार мольбам, करेंगे, Божественный परमपिता? Отец? शिवाशुतोष, Господь Шива добросердечен. वे तुम्हारी Он непременно प्रार्थना पर शीघ्र откликнется на твои प्रसन्न молитвы. होंगे. निष्ठापूर्वक Имей веру и शिव молись का आह्वान Господу करो, Шиве, भगीरथ. Хагират. आशीर्वाद Пожалуйста, दीजिए благослови меня, मुझे भगवान чтобы я शिव का получил अनुग्रह प्राप्त благословение हो. Господа Шивы. ओम नमः शिवाय. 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 नमः शिवाय. ओम नमः शिवाय. नमः शिवाय. ओम नमः शिवाय. Сын Хагират, तुम्हारी твоя कठोर аскеза и तपस्या तथा усердное поклонение हमारी समाधि заставили меня прервать медитацию. हमें Я कैलाश оставил छोड़कर Кайлаш यहाँ и आना пришел पड़ा. сюда. प्रभु, Господь, महादेव, Махадев, मैं आपके я दर्शन благословлен पाकर тем, что вижу тебя. धन्यवाद, Благодарю Шив-Шанкар. тебя, Шив-Шанкар. धन्यवाद. Благодарю. कहो, Скажи, Бхагират, क्या इच्छा какое है твое желание?
आप तो Ты велик и अंतर्यामी знаешь हैं, все, ईश्वर। Махешвар. आप तो जानते Тебе हैं известно, मेरे что भस्मीभूत мои предки, पूर्वजों का которые были उद्धार обращены в пепел, केवल सुलसरी могут быть गंगा के очищены только पावन जल से священными ही हो водами सकता Ганги. है। किंतु Но божественный ब्रह्मदेव отец के Брахма अनुसार поведал мне, इस पृथ्वी что लोक только पर ты можешь сдержать गंगा की могучую энергию तीव्र गति Ганги, को आपके когда она अतिरिक्त будет कोई नहीं сходить रोक на सकता। землю. महादेव, Махадев, ये कार्य сделать это आप ही पूर्ण только कर тебе सकते по हैं। силам. आप ही только पूर्ण कर тебе. सकते हैं। हम तुम्हारी Я कामना обещаю, что अवश्य पूर्ण исполню करेंगे твое भागीरथ। желание, Бхагиратх. अपने Ты वरदाता можешь का просить आह्वान Господа Брахму कि वे शीघ्र отправлять गंगा को Гангу पृथ्वी на पर землю भेजें। как можно скорее. जो Как आज्ञा скажешь, महेश्वर। Махешвар. Брамадев, по твоему распоряжению я получил благословение и поддержку Господа Шившанкара. Будь же благосклонен ко мне. Пожалуйста, пусти воды матери Ганги на землю ради блага моих предков. Исполни мое желание. Приди, мать Ганга. Приди, мать Ганга. Спустись, мать Ганга. Спустись, мать Ганга. Мое почтение божественному отцу Брахме. आओ Я जब рад कल्याणी видеть тебя, देवी Деви गंगा Ганга. आओ Проходи. Божественный Божественный Отец, आपने मेरा призвал स्मरण меня. किया मैं Я к उपस्थित твоим услугам, गंगा Ганга. एक भक्त को Мне दिए нужно गए твое वरदान की согласие, पूर्ति के чтобы लिए исполнить желание मुझे तुम्हारा одного моего सहयोग चाहिए। преданного. मेरा Мое सहयोग согласие? मैं तो सदा ही всегда आपकी готова सेवा में помочь тебе, प्रस्तुत हूँ ब्रह्मदेव. ब्रह्मदेव आज्ञा Скажи कीजिए мне, मैं स्वयं Я не знаю, संकुचित как हूँ лучше तुमसे тебе ये всё बात объяснить. कहने के लिए, परंतु но я विवश हूँ। вынужден сделать это. मुझसे Ты можешь не संकोच और сомневаться विवशता во мне, कैसी Божественный परमपिता Отец. मैं तो आपकी тебе पुत्री как के дочь. समान हूँ जो Ты कहना можешь चाहते сказать हैं мне все, что आप хочешь, निसंकोच без होकर всяких कहिए। колебаний. देवी Деви गंगा Ганга, महाराज ради सगर के снятия असंख्य страшного पुत्रों के проклятия उद्धार के сыновей लिए царя Сагары, उनके несколько पुत्र पौत्रों поколений ने этого рода मेरी принесли в आराधना жертву करते своей करते жизни, अपने प्राण поклоняясь мне. न्योछावर कर दिए। उन्हीं के Один из वंशज их भगीरथ ने потомков, तुम्हें Бхагиратха, पृथ्वीलोक बुलाने также के был लिए полон решимости मरण पूर्व принести ही в अपने жертву प्राणों свою की жизнь, आहुति чтобы देने का призвать निश्चय тебя на किया। землю. मुझे विवश Поэтому होकर я был вынужден उन्हें वरदान дать देना ему पड़ा благословение, कि मैं जन что во имя कल्याण блага всего तथा उनके человечества पूर्वजों के и его उद्धार के предков लिए गंगा को я पृथ्वीलोक непременно पर пришлю Гангу अवश्य на भेजूं। землю. आप मुझे Ты снова पुनः хочешь पृथ्वी послать पर меня на भेजना चाहते землю? हैं? आप ही की Однажды, इच्छा तथा आदेश Подчиняясь से твоему желанию मैंने и приказу, माता-पिता, я уже покинула भाई мою बहन семью и мою एवं землю, पृथ्वी लोक оставив से тот स्नेह мир संबंध навсегда, तोड़ा था Божественный Отец. परमपिता। उस समय Без сомнений, देवताओं की सुरक्षा के लिए В то तुम्हारी время для आवश्यकता спасения полубогов सत्यलोक ты में была थी। нужна на небесах. आज Но теперь परिस्थितियां बदल चुकी обстоятельства है गंगा। изменились, Ганга. И आज сейчас, सत्यलोक больше, чем Сатья-лока तथा и स्वर्गलोक небеса, से अधिक तुम्हारी тебе आवश्यकता нуждается पृथ्वीलोक мир को है। земли. О आवश्यकता какой की बात क्यों कर необходимости रहे во мне हैं, ты говоришь, ब्रह्मदेव? Брамадев? यूं Лучше कहिए скажи прямо, कि मेरा что я सत्यलोक से недостойна बहिष्कृत того, होने чтобы का постоянно समय आ गया пребывать है। в мире истины. मैं विधाता Вот के вы हाथों играете की мной, словно कठपुतली जो куклы. जब Когда бы ни जहाँ возникала मुझे необходимость ले по गए, твоему приказу, я जहाँ всегда जहाँ перемещалась वहाँ туда, भेज где была нужна. गंगा Ганга, तुमने ты जन была कल्याणी создана का для पद блага प्राप्त людей и किया है। славишься этим во всем мире. तुम्हें अपनी Поэтому, व्यक्तिगत вместо того, इच्छाओं чтобы तथा думать о मान своих सम्मान से желаниях अधिक и почестях, जन जन के тебе следует कल्याण позаботиться तथा о благе पतितों के всего उद्धार की человечества и चिंता होनी очищении его चाहिए। от зла. तुम्हारे अतिरिक्त Никто, кроме тебя, ऐसा कौन не है может больше. जो ये कल्याणकारी это कार्य благое дело? संपन्न कर सके? अर्थात Получается, आप पापियों ради के блага उद्धार के грешных लिए людей मुझे ты पृथ्वी लोक посылаешь भेजना меня на चाहते हैं? землю? क्या मेरा Значит, कार्य моя होगा обязанность теперь पापियों का очищать पाप от धोकर грехов उनका मैल каких-то वहन злых करना? людей? विष्णुपति Вишнупади गंगा, Ганга, तुम्हारी твоя पावनता чистота दिव्य है। божественна. पाप Ты तुम्हारे способна स्पर्श से разрушать ही грехи नष्ट हो одним जाएंगे। своим прикосновением. पृथ्वीलोक На पर земле तुम्हारा твои दिव्य священные जल воды प्राणियों के послужат तन मन улучшению की нравов मलिनता всего को विलीन कर человечества. देगा। पृथ्वी तुम्हारे Только одно स्पर्श твое से ही прикосновение सस्य принесет श्यामला земле बन जाएगी। великолепие. धर्मात्मा Праведным и तथा честным людям पुण्यात्माओं के स्पर्श से прикосновение к तुम्हारी твоей पवित्रता непорочности अक्षुण्ण будет बनी रहे। помогать повсюду. ब्रह्मदेव, Брамадев, क्या आपने ये подумал भी ли ты सोचा о том, कि что во सत्यलोक से время पृथ्वी की ओर соприкосновения जाते с हुए землей मेरा моя तीव्र वेग стремительность कितना будет для нее प्रबल होगा? сокрушительной, क्या आपने इस Подумал बात ли पर ты о विचार том, किया है कि मेरी что तीव्र земля не धारा को сможет выдержать पृथ्वी мой झेल नहीं стремительный पाएगी? поток? मैं
सीधे тогда я पाताल लोक неминуемо पहुंच окажусь в जाऊंगी, Нижнем ब्रह्मदेव। мире. मैंने Я также त्रिभाति подумал об विचार этом. करके भगीरथ И से сказал कहा है Бхагиратхе, कि गंगा что की Земля не प्रचंड गति को способна रोकने में выдержать मощной पृथ्वी समर्थ стремительности नहीं Ганги. होगी। इसके И что लिए ему надо तुम्हें совершить тапас, शक्तिमान чтобы शिव получить की आराधना благословение करके всемогущего उन्हें Господа प्रसन्न Шивы. करना होगा। जगत В этом में мире शिव ही только Господь एकमात्र Шива, ऐसी शक्ति के всемогущий, धारक всесилен, हैं जो и Он शक्ति может остановить गंगा के стремительность प्रचंड Ганги वेग को своей रोक силой. सकती है। तो क्या И Бхагиратха भगीरथ ने शिव को получил प्रसन्न благословение किया? Господа Шивы, क्या и сам शिव Господь शंकर Шив मेरी Шанкар विराट जलधारा का согласился वेग сдержать सहने के लिए प्रस्तुत мой हुए। стремительный поток. भगवान Никто शिव в мире не जैसा может сравниться с Господом Шив भक्तवत्सल Шанкаром कौन है в इस постоянном संसार में? внимании к своим преданным. जन कल्याण Во имя блага तथा всего पतितों के человечества उद्धार и के लिए очищения от грехов आशुतोष несчастных शिव людей, ने Шри अपने Шива Ашутош भक्त की внял мольбам प्रार्थना своего स्वीकार преданного करके तुम्हें и अपने пообещал, मस्तक что पर примет धारण тебя на करने свою का голову. वचन दिया है। गंगा Ганга, जिसके тот, चरणों к чьим में стопам सारा склоняет संसार голову मस्तक весь мир, झुकाता है, वे ही тот शिव самый Господь Шива तुम्हें अपने примет मस्तक тебя पर на धारण свою करेंगे। голову. इससे Для बड़ा тебя это सम्मान должно भला быть क्या हो поводом для सकता है? гордости. मेरी Моя भगिनी сестра पार्वती Парвати, शिव चरणों की божественная दासी супруга है। Господа Шивы. वही Как शिव, тогда может Господь मुझे Шива अपने принять मस्तक पर меня на धारण свою करेंगे? голову? परम पिता, Божественный Отец, ये आपने ты मुझे создал для меня किस большую संकट проблему. में डाल दिया? ये धर्म Нет тут संकट никакой नहीं, проблемы. ये धर्म Это का твоя पालन है обязанность, गंगा। Ганга. सारी Оставь свои दुविधाएं беспокойства. छोड़कर मेरे делай, अनुरोध что का я पालन сказал. करो गंगा। जन Для कल्याण блага всего तथा человечества अपने и своих पूर्वजों के великих उद्धार के предков लिए आतुर भगीरथ Бхагиратха дृष्टि преодолел से все трудности. तुम्हारी И теперь с प्रतीक्षा कर надеждой रहा है ждет тебя गंगा। Ганга. जाओ Иди же, प्यासी твое धरती तुम्हें нисхождение पाकर станет धन्य हो милостью для земного мира. जाएगी। पृथ्वी С पर твоим जाकर приходом युगों на युगों земле के लिए начнется новая история एक नए повсюду इतिहास का и на निर्माण века. करो। आपकी Я आज्ञा का исполню твой पालन приказ, करूंगी, परम Божественный पिता। Отец. माँ Мать गंगे, Ганга, पृथ्वी पर пожалуйста, अवतरित не हो। зайди на землю. स्वयं Сам भगवान Господь Шив शिवशंकर Шанкар आपके स्वागत пригласил में खड़े тебя и हैं। ждет. पधारो, Пожалуйста, мать, माँ। पधारो, прошу माँ। тебя, мать. ओ गंगे माँ गंगे माँ गंगे अब सत्यलोक से उतरो माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे भागीरथ की आन बचाने माँ पतितों को पावन करने भागीरथ की आन बचाने माँ पतितों को पावन करने सत्यलोक से धरती पर अब उतरो उतरो माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे О Ганга, мать Ганга, пожалуйста, сойди на землю из мира истины. О мать Ганга, спаси честь Бхагиратхи. Во имя блага грешников и праведников не зайди на землю из Сати Локи. Спаси честь Бхагиратхи. खड़े शंभु हैं स्वागत में माँ उनका तुम सम्मान करो खड़े शंभु हैं स्वागत में माँ उनका तुम सम्मान करो इस वसुंधरा के कण कण को अपनी ममता का दान करो अपनी ममता का दान करो सत्यलोक से धरती पर अब उतरो उतरो माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे माँ गंगे Сам Господь Шива Шамхо ждет твоего прихода. О мать, ответь ему уважением. Благослови этот мир своей любовью. ब्रह्मदेव की मर्यादा का माँ
गंगे तुम सत्कार करो। ब्रह्मदेव की मर्यादा का माँ गंगे सत्कार करो। सृष्टि रचयिता की रचना का तुम पावन श्रृंगार करो। तुम पावन श्रृंगार करो। सत्यलोक से धरती पर अब उतरो, उतरो माँ गंगे, माँ गंगे, माँ गंगे, माँ गंगे, माँ गंगे। Мать Ганга, уважь просьбу божественного отца Брахмы. Пожалуйста, даруй этому миру свою чистоту и целомудрие. Пожалуйста, сойди на землю из мира истины. अब उतरो, अब उतरो, माँ गंगे, माँ गंगे। Мать Ганга, पृथ्वी पर добро पधारो। пожаловать на землю. ये पृथ्वी Земной мир आपकी ожидал आतुरता की тебя все это प्रतीक्षा कर время रही с нетерпением. है। मेरे पूर्वज Прикосновение твоих священных आपके вод पावन जल के स्पर्श принесет новую жизнь पुनः моим जीवित предкам. उठेंगे। माँ Мать Ганга, हे о, माँ мать गंगे, Ганга, शीघ्र пожалуйста, पृथ्वी पर сойди पधारो। на землю. Подаро, Спустись ма. к нам, мать, Подаро. спустись. भगीरथ, Хагерат, महादेव как के только शीश я का коснулась स्पर्श головы करते ही Господа Махадева, मैं अपूर्व я наполнилась दिव्यता का божественной अनुभव силой. कर रही हूँ। जिस शिव сегодня के я चरणों заняла में место सारा в волосах संसार शीश Господа झुकाता Махадева, है। उन्हीं того, महादेव के перед शीश кем पर склоняет голову मुझे स्थान весь मिला мир. है। मैं धन्य Я हूँ благословлена देवी этим, भगीरथ। Хагерат. माँ Мать, आपका ты कथन говоришь सत्य है। истину, किंतु но जन для जन блага के всего कल्याण के लिए человечества आपको ты पृथ्वी должна पर сойти अवतरित на होना землю. ही होगा। माँ Мать, माँ मेरी пожалуйста, तपस्या сделай सफल करो। успешным мой тапас. Сафай Прошу кरो, тебя, माँ। мать. जब मैं В прошлом, पिछली बार हिमालय Когда я पुत्री приходила बनकर на землю, पृथ्वी как पर дочь आई царя Гималаев, तब मेरी я छोटी видела, बहन как моя पार्वती младшая को сестра Парвати शिव आराधना поклоняется करते Господу देखकर Шиве. मैं भी С शिव тех пор चरणों и की я стала его अनुगामिनी преданной बन गई थी। поклонницей. परंतु Но परमपिता Божественный Отец ब्रह्मा Брахма, सबकी вопреки इच्छा के желанию विरुद्ध всех, मुझे забрал सत्यलोक меня ले в गए। Сатьялоку. तत्पश्चात Поэтому शिव мое कृपा желание प्राप्ति की добиться कामना благосклонности Господа मन की Шивы मन में осталось रह лишь गई। мечтой. तुम्हारी Чтобы अपूर्ण कामना исполнить की твое पूर्ति के लिए желание, हमने я तुम्हें अपने принял शीश твой पर святой धारण किया поток है। на свою голову, Ганга. तुम शिव Ты संगी старшая сестра моей жены Парвати, हमारे и я आदर के отдаю дань अधिकारी। уважения тебе. अब शिव С этого शंकर дня गंगाधर одним из के моих पुत्र हैं। имен будет Шри Гангадхара. मुझे अपने Позволь मस्तक мне पर ही всегда रहने пребывать दीजिए, в сжатии महादेव। твоих волос, मुझे Махадев. इस सुख Прошу से тебя, वंचित не не лишай कीजिए। меня этого блаженства. तुम हमारे Отныне मस्तक ты पर всегда будешь सदा пребывать सदा на के लिए моей रहने голове, लगे। Деви. अन्यथा А हम иначе, как गंगाधर же я कैसे буду बनेंगे? Гангадхарой? हमारे शीश Твой पर ही исток तुम्हारा будет उद्गम брать रहेगा। начало в моих волосах. गंगे Ганга स्वर्ग के один из कल्याण твоих के लिए तुम्हारी потоков एक धारा потечет ऊपर по स्वर्ग में, небесам на благо небесному दूसरी миру. धारा Второй भागीरथी получит बनकर название पृथ्वीलोक Бхагиратхи и में, потечет по земле, तथा а तीसरी धारा третий будет течь पाताल в वासियों के нижнем कल्याण мире के लिए पाताल на की ओर благо प्रवाहित всех होगी। его обитателей. हमारी Так जटाओं как में ты निवास пребываешь в करने के моих कारण волосах, तुम्हारा ты एक также नाम станешь известна под Джаташанкари именем Джаташанкари. आप Ты धन्य воистину परमेश्वर। велик, Парамешвар. आपने Ты сказал, что पृथ्वीलोक में बहने священные वाली воды माँ матери गंगे को Ганги на земле Бхагиратхи будут नाम названы в प्रदान честь किया। меня Бхагиратхи. भगीरथी Бхагират, गंगा का सत्य लोक нисхождение से Ганги на आगमन землю तुम्हारे तथा произошло तुम्हारे благодаря पूर्वजों твоему एक строгому निष्ठ तपस्या тапасу и का फल। тапасу твоих предков. भगीरथ Бхагират, तुम्हें за इसका этот श्रेय подвиг मिलना ты ही चाहिए। заслуживаешь почитания. आपकी कृपा Твоя благосклонность не Апрампар знает है, границ, Парамешвар. Парамешвар. भगीरथ Бхагират, आर्यवर्त की Ганга इस पावन прославится भूमि को тем,
उर्वरा что तथा शस्य принесет этим श्यामला बनाने का священным श्रेय землям गंगा को величественность मिलेगा। и процветание. अब एक कुशल Теперь अभियंता твоя के समान задача गंगा को проводить इस Гангу गोकर्ण с этой शिखर से вершины Гокарна पूर्वी до सागर में храма कपिलाश्रम мудреца ले जाओ। Капилы. इन्हें Ты उस मार्ग должен से ले जाओ провести ее जो सबसे как по अधिक प्यासा плодородным हो, землям, जहाँ का так и по जन जन бесплодным местам, जल तथा где люди अन्न के अभाव страдают से без पीड़ित। еды и воды. ऐसा ही Я होगा, выполню твой महेश्वर। наказ, Махешвар, मैं и आपकी आज्ञा исполню का свой पालन долг. करूंगा। आओ, Спускайся, माँ мать Ганга, मुझ पर прояви कृपा ко करो। мне свою милость, जन-जन का соверши कल्याण благодеяние для всего आओ, माँ человечества. गंगे, आओ। Идем, мать. Ты जटाशंकरी должна देवी идти, गंगे, Деви Ганга. जाओ। Время пришло. भगीरथ का Хагират अनुसरण проводит करती тебя हुई कपिलाश्रम до तक храма पहुंचो мудреца Капилы. तथा Сделай भगीरथ के благо पूर्वजों для का страдающих от проклятия उद्धार करो। предков мудреца Бхагиратхи. जो आज्ञा Как пожелаешь, शिव Шив-Шанкар. आओ, Идем, माँ мать गंगे। Ганга, हे о कल्याणी, величественная, धरती во имя वासियों के всеобщего कल्याण के блага, लिए शिव की сойди जटा с से волос नीचे Господа Шивы. हे О कल्याणी божественная माँ, мать, हम पर будь कृपा करो। милостива к нам. Подхару. Прошу тебя, Ао, идем, Ма мать Ганге. Ганга, Ао. идем, Ао, идем, Ма. мать, Подхару. спускайся, Подхару, Ма. спускайся, мать. मैं Я в भूमि неоплатном हुआ। долгу перед тобой. आओ, Идем, आओ, идем, мать. ये ब्रह्मांड है जिसमें 14 लोग समाए सुख से, वो भी कंदुक जैसे लुढ़के तेरी गलहर में। शिव के विस्तृत जटाजूट को वेष्टित करता तेरा जल, Благодаря тебе люди, населяющие землю, живут мирно и счастливо, а те, кто отчаялся, совершают святое омовение в твоих божественных водах. Господь Шива, распустив волосы, усилил святость твоих вод. О, Мать, твоя чистая и святая вода очищает все наши грехи. Слава Господу Махадеву! Слава Матери Ганги! Названный в честь Бхагиратхи исток святых вод Ганги, берет свое начало в ледниках Ганготы и оттуда направляется в Гималаи, где разветвляется на множество потоков. Затем Ганга проходит по северному району Индии Арьяварта, и здесь ее берега с давних времен являются местом для паломничества. Из восточной части Индии Ганга направляет свои потоки в западные регионы страны. Множество священных песен и гимнов, прославляющих Бога, было написано людьми, вдохновленными омовением в божественных водах Ганги. ओम जय गंगे माता, श्री जय गंगे माता। जो नर तुझको ध्याता, जो नर तुझको ध्याता, मन वांछित फल पाता। ओम जय गंगे माता। Мы преклоняемся перед Матерью Ганги. Наше поклонение Матери Ганги. Каждый, кто поклоняется тебе, получает желанное благословение. चंद्र सी ज्योत तुम्हारी,
शरण पड़े जो तेरी सो नर तर जाता। Сила твоих вод, которые берут начало из божественного источника, священна. Ты благословляешь каждого, кто почитает тебя. एक ही बार जो तेरी शरणागति आता, यम की त्रास मिटा कर, यम की त्रास मिटा कर परम गति पाता। Каждый ищущий у тебя убежище свободен от смерти и бесконечно благословлен. Каждый, кто поклоняется тебе с открытым сердцем, без всяких трудностей получает освобождение. Наше поклонение Матери Ганге. आरती मात तुम्हारी जो जन नित गाता, दास वही सहज में, दास वही सहज में मुक्ति को पाता। ओम जय गंगे माता। Добро пожаловать, мать. गंगे माँ, Матушка Ганга, आई проходи. पधारिए Проходи, गंगे माँ, мать Ганга. पधारिए। Проходи. जय माँ Славься, мать Ганга! हर हर Слава Матери Ганге! प्रणाम। Мои поклоны всем вам. О, мои предки из рода Сурьи! Сегодня я получил освобождение от долга перед вами. С прикосновением священных вод Матери Ганги вы все возродились к жизни. Благословляем тебя, Бхагират! Благословляем тебя! Пожалуйста, прости нас, святой мудрец! Сыновья Сагары, ваша жертва не была напрасной. Все это послужило причиной для того, чтобы мать Ганга покинула Сатья-Локу и не зашла на землю. За это вы должны оказывать все почести Бхагирату. Наше почтение, святой мудрец. Благословляю вас. С того дня, когда сыновья Сагары были обращены в пепел, мой ашрам стал подобен склепу. Благодаря водам святой Ганги в мой ашрам снова вернулась удача. Мои поклоны, великий мудрец. Ты воплощение Господа Вишну на земле. Прими также и мое почтение. Деви Ганга, я рад приветствовать тебя в ашраме мудреца Капилы. Если говорить правду, то я долго искал способ призвать тебя на землю. Поэтому я и посоветовала Самангусу, сыну царя Сагары, умолять тебя об этом. Ты воистину велик, святой мудрец. Я знал, что только прикосновение священной воды Ганги может сделать эту страну счастливой и процветающей.
बिना без गंगा के Ганги. भारत की Эта земля पहचान अधूरी пустынна. है। सगर पुत्रों का Благословение उद्धार сыновей царя Сагары तुम्हारे लिए стало удачным एक поводом निमित्त для того, कारण чтобы बना। привести тебя сюда. अर्थात Это आपके क्रोध значит, की что ज्वाला твой से гнев, मेरे पूर्वजों का обративший моих भस्मीभूत हो предков जाना в भी пепел, शुभ सिद्ध послужил हुआ। всем во благо. हर शुभ Любое कार्य के великое पीछे дело कोई प्रिय связано या с какими-то अप्रिय कारण хорошими и अवश्य होता плохими है, событиями. जिसका Но ज्ञान понимаем мы это, अंतिम когда परिणाम आने становится पर ही виден होता है। конечный результат. यहाँ Я आकर очень счастлива, मैं что कृतज्ञता пришла ही сюда, हूँ। святой мудрец. देवी Деви गंगा। Ганга. भगीरथ जिस Бхагиратха मार्ग से проводил तुम्हें тебя от गोकर्ण से Гакарна कपिल до आश्रम तक храма लाए, Капилы. उसके С तट твоим पर прибытием все तुम्हारे берега आने этой से реки तीर्थ बन превратились в места паломничества. ऋषिकेश, Ришикеш, हरिद्वार, Харидвар, प्रयाग, Праяг, Каши. तथा सागर И संगम даже पर этот स्थित ашрам ये мудреца कपिलाश्रम, Капилы ये सभी स्थान примыкают к युग океану युगों твоей तक святости. तुम्हारे कारण Благодаря धर्म, тебе कर्म эти места तथा पूजा навсегда आराधना стали के центром केंद्र बने поклонения रहे। и подвижничества. हिमालय की दिव्य Берущие औषधियों начало से в युक्त гималайских तुम्हारा ледниках, पावन твои जल воды никогда не कभी будут मलिन न осквернены दूषित или होगा। загрязнены. पापी से Даже पापी самые व्यक्ति отъявленные злодеи तुम्हारे जल में получат स्नान करके очищение и शुद्ध हो благословение, окунувшись в твои पापी जन святые तुम्हारे воды. पावन Грешным जल से людям अपने будут पाप прощены धोकर их ошибки पुण्यात्माएं после बनेंगे। омовения в твоих तो водах. महात्माओं द्वारा А पूजा великие अर्चन просвещенные तथा души आचमन करने से прославят तुम тебя своим पुण्य तुया हो। почитанием и поклонением. तुम्हारे जल की Чистота твоих पावनता священных अक्षुण्ण вод будет रहेगी। увековечена. पृथ्वी पर Нисхождение आपके на दर्शन землю करके मैं धन्य обернулось हुई हूँ। великим благословением для меня. तुमने सत्यलोक से Счастье, которое ты पृथ्वी पर принесла उतरकर человечеству, मानव придя на जाति पर землю जो из мира उपकार किया है, истины, उसका вернется बदला к тебе нашей वो клятвой तुम्हें о पावन сохранении तथा твоих प्रदूषण вод रहित чистыми, रखकर चुका सकते незагрязненными. हैं। जो भी Каждый, व्यक्ति кто попытается तुम्हारी पावनता की опорочить твою अवहेलना святость करेगा, उसे или दूषित करने का осквернить ее प्रयत्न тем или करेगा, иным способом, कायिक तथा столкнется с आध्यात्मिक плохими रूप से последствиями, उसको которые कुपरिणाम неминуемы. भुगतना पड़ेगा। उसका Он कभी никогда उद्धार не नहीं будет होगा। преуспевать в жизни. मकर Ты пришла в संक्रांति के ашрам दिन мудреца в день Капил зимнего आश्रम में солнцестояния तुम्हारा Макара आगमन होगा। Санкранти. मकर Отныне संक्रांति के каждый, दिन जो भी кто придет в धर्मात्मा этот день यहाँ आकर поклониться तुम्हारी тебе, पूजा будет अर्चना करेगा, благословлен. उसे Как सगर сыновья पुत्रों के Сагары, समान получившие सद्गति сегодня प्राप्त свое होगी। освобождение. धन्य हो Слава माता, матери Ганге! धन्य हो Благодарю कपिल। тебя, мудрец Капила. जय मां Слава गंगे। матери Ганге! हर हर गंगे